есть так помогает. О, смотри, такое. Ну, они же все это. Почти 4 часа. Мне подарили. Нужно найти адрес. И что ты? Да не знаю, там все. Локомотив нравится. Нельзя. А почему он стоит? Смотри, видишь? Смотри. Потому что смотри, то нельзя. Да, если бы вот этот сцепить объявляет. Не берусь предположить. Может быть, это... Заври. 3, 2, 1. Пока. Понимаешь, я еще на самом деле. Смотри, какой красивый. Ну, не даешь. Как золотой. Серию уж точно не получится. Я бы так сказал, что как это, никто не верит в то, что это возможно. Я верю. Вот, потому что, ну, я покажу картинки там более-менее в реальном масштабе. Здесь вот. То есть, когда все это... Олег, почему не знаешь, что пошел? Олег, дальше пойдем. Тебе же нравится? Правильно? Мы уже посмотрели. Вы можете его отправить вот сюда. А вы можете отправить вот сюда. Сначала он какой-то тупый. Конфетка вам здесь отставил. Отстаивай. Нет, это товарный. А видишь, это пассажирский. Товарный ведь. Видишь? Я не вижу. Включился.
А почему здесь паровозиков нет? Ну, я уже убрала. Да, они уже нет. Правильно. Я говорю, вот это нет. Я думаю, это первый участок. Можно, конечно, стохер сделать, чтобы он все это не И вроде... Все сносили. Я говорю, там есть новый лист. Чего ожидаешь? Честно, что-то вот как-то не верю. Красиво, но что-то не знаю. Эмоции. Видел? А ты твой, да? Да. Что? И опять-таки надо. Я, конечно, делал. Я погонял. Говоря, Может, кстати, типа вас это самое.
собак выращивают, лошадей, кони есть, там, ранчо какой-то там. Между делом там, значит, 3 станка стоят. Пила стресна, ну, компьютерное управление. Я уж не знаю, буду ли этим заниматься или нет, потому что как бы паровоз, ну если делать машину, то есть это надо ему рессоры нормальные делать, как бы живые. А, вот это вот фигово, что надо очень мягкий материал подбирать, потому что, ну, как бы, ну, как все размеры-то в кубе уменьшаются, и жесткость должна быть. О, он туда наплавляется. Привет. Привет, бензопилой. Я тоже а этот едет на школу. Я слежу тут за всем. Вот бензопилой поехал. Здесь. Вот едет назад. Ой, дядя идет. Все, это стоит. Сейчас этот меня... Вот, видишь, нефть заправляет. Вот ты можешь... Вот. А как он поедет, снимешь? Как он вот, заправлен? Стал. Ой, сейчас. Вот так что. Снимай глаза. Едет. Эй, вот этот застрял. Едет военный поезд. Какой? Со военными. Стоп. Он едет. Это поехала, а это опять убили. Опять сюда поедет. Несушилов должен я думаю, пока мы переберем, пока мы